Итак, всем привет! Сегодня это видео мы будем играть в метельку. Самую страшную игру, что я видел. Че, боже, с машкой пока. Тебе нужно 20 рыбок собрать. Начать. Какого Начнем с оленя. Я никогда не проходил эту голову. Интересно, что Там что-то рыбка есть. это миссия аккаунт. Давай, нажимай. Это миссия аккаунт. Ну, много рыбок, Миша. Птица на улице. Все, ты в клетке. Ой. А как отсюда выбрались? Не знаю. Заперто. Что вообще такое? А это что за фигня? Она высвечивается, можете взять. Ой, взять. Ась-мышка. Ась-мышка. Ой, отклеил. Нужно выбираться отсюда. Найди Ой, ящик интересный. ключик нужен. Эй, ищи не его. подсказывай. Сам все найду. А это что? Ну, фигня какая-то. Только не дергай за веревочку. Я ответил? Да, не дергай. Ну ладно. Ой, это что? Плюсик. А как его мне достать? Ой, там бумажечка какая-то. Меня зовут Маршеля, ведь на меня напали, а сегодня я проснулся вот ко мне в комнате. Ну ладно. Вот извините, ой. Конечно же, не про тебя пишут. Ой, это что? Там что-то светится. Где? Вниз посмотри. Ой, кайфка. А что тут? Что это такое? Молотёкч. Молотёкч. А, пойду ящик разбивать. Ой, тут стул. Не разбивайся, что это. Иди в другое Может, место. вот эту панель надо удалить? Пасть. Она не бьется. Может, вот эту надо. Хрясь! Нет. Панель управления выключена. А что? Стеклышко. Играй. Ключик. Беги в клетку. Ключик. Ой, не слышно. Кто-то не шумит. Ой, я понял, чего ключик. Беги в клетку давай. В клетку. Нужно поскорее вернуться в клетку. Ты зачем оставил? Я нечаянно. Страшно. Он на семье возвращается. Он на семье. Не хочу. Страшно, наверное. Нет, не быстрее. Сейчас дверка откроется сама. Как мне выбраться отсюда? Ящик, спаси! Как отсюда выбраться? Что-то здесь. Ребята, он сейчас зашел с ума. Нет, не надо. Может, так, тот рубильник понадобится для, знаешь, для чего? Для лифта, чтобы. И знаешь, в чем? Что? Он тебя этим убивает. Ты его включи и посмотри на клетку. Хорошо. Включай и смотри на клетку. О, я туда хочу зайти. Нет, не надо. Ты умер. Мы погибли. Сенева. Я вторую жизнь. Думал, не сможешь сбежать? Нет, не думай. Это страшно. Я же не смогу сбежать. Там... Да реклама! Так что? Да реклама пришла. Мужья. Еще я не помню, что я уже На помню. прохождение знаешь что? Вот знаешь, у него Нужно маска выбираться кролика. отсюда. Ее надо было в этой главе подобрать. Пойду маленький. А где он? Ищи. Тут, в колебочке. Последнее место. Может, ведро? О, вот он. Гов! Глянь. Гов! Толя! Твою же мать. Давай быстрее. Ой, сик-сик-сик. Давай заминатывай. Поскорее Клетку. вернуться. Клеточка. Главное, чтобы он не Я заметил, тебя не что я понимаю. вылезал из клетки. Здесь что? Заклеить? Что Да. заклеить? Страшно. Ты ничего не оставил потом? Нет. Ну, вроде да. Не страшно. Ты так не кипишь. О, синий цветик. Так, Синий свет. погоди-ка. Там же фиолетовый есть. Нет. Что-то здесь не так. Перестань от меня. А как его зовут? Видимо, показалось. Его... Это мясник. Его зовут мясник. Так. Ну и все. Дальше. Панель управления не включена. Выйти. Нужен пароль. Тебе нужен пароль.
пароль. Ребята, ставьте лайки, если вам тоже смешно, что Мурзи орёт. Вообще-то мне не смешно. Вообще-то маленький котик. Я в уголечек забьюсь. Он мне еще столько удалить. Отсюда идет. Да пошутил я. С того угла идет. Погоди. Что-то здесь не так. Пилка по металлу. Пошел. Видимо, Пошел. показалось. Я бы сказал, пошел. Молодец. Я пошел. Клеточки. Иди ищи пароль. Какой пароль? О, я нашел. Вот, смотри. Ага. 0. 0-1 пароль возить. Правильно? Вот двойка еще. Чего? Какой здесь сложный пароль? 1 попробую. 0. 6, 2. 1, 0, 6, 2 попробую. Чик-чик. 1, 0, 6, 2. Если что, у тебя два Один, попытки, он будет шесть. звенеть. 1. 1, 6, 2. Фу. Дверь открыть. Дверь открыть. О, я открыл. Стой, Оля. Что здесь А такое? хочешь спалить соседа? Я не хочу. Открой вот эту дверь. Не хочу. Там нужный предмет лежит. А тут в унитазике что? Ничего. А тут ничего. А как тут? Может, в шкафчиках что-то? Ой, это что? Это засов. Он понадобится потом. Что, Оля? А ты любишь своих мамы? Да? Так, блин. Ну, наверх-то уже. Да скинь ты уже. Там нужные предметы бывают. Готов? Давай, быстрее забирай. Круче! Дверь закрой. Как ее закрыть? Иди быстрее, беги, быстрее. А для чего эта шпилька нужна? Да, Рукоять. чтобы гаечный ключ сделать. Отличная рукоятка. Почему? Это шпилька, а не рукоятка. Все, сейчас придет. Ящик, наверное, тебе принесу. Нет, ящика пришел. Он тебе может ящик принести. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Не надо, дядя. Я все Видимо, показалось. убрал. Настя, я показал. Конечно, тебе не показал. Так, бегу, поняли? И я что на не На вкусил? кнопку. Лишь потом нужно будет. Лифт. Хорошо. Давай. Шпильку зачем? Ну и зима на хайсный ключик и ничего. Ой, Кто ты его забрал? хайсный ключ. Поздравляю. И зачем он нужен вообще тут? Иди к раковине. Болты открутить. Бальти? Вот здесь будет. Все? Все, можешь подвинуть раковину. Магия Хогвартса. И что тут? Ничего. А как здесь выживать-то? Блин, ну что тут делать? Тебе просто нужно слить воду. Тебе надо слить воду. А как? Здесь Тут нужно... цепочка. Что здесь такое? Что нужно? Короче, ребят, небольшая пауза. Ребята, я вкусил почкачку. Что? О, забирай, такая халява. Бультаздёль. Это цепочка. А где? Цепочка. Цепочка. Чик-чик. Ой, это что? У тебя есть Надо. кильки? Да. Сливай водичку. Ой, я не знаю, что это. Ой. Гвоздодёль. Так. Гвоздодёль. Ай, а зачем он нужен? Календарь. А какой год? Я циферки не могу. Я не... Ну, нет. Лом нужен. Дом. Гвоздодёль. Гавочку. Все, я побежал. Это крафтить надо. А где? Кирку. А ты бы сюда? Чик. И эти сюда. Чик. Сюда. Килька! Уля! Ты Вот здесь здесь надо разбить. Хорошо. А если там секнуть? Давай. Быстрее беги. Заклевайся. Через панель забыл. Это... Быстрее.
Ты ничего не забыл? Ребята, перед тем, как продолжить просмотр видео, поставьте лайк и подпишитесь на этот канал. Слышно. Ой, ящик. Дай мне его сюда. Хорошо, сюда. Дай ящик. Дай Нет, ящик. сейчас он идет. Ящик, козель, дай ящик. Так. А зачем клика еще не знаю? Почему она не припали? Честно. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Он ушел? Ты ушел. Вот что это? Тут ничего нету. Ой, светится. Ой, Свечка. открой дверь. Да, это надо унитаз откручивать. Свечка. А зачем тебе? Унитаз откручивать. Интересно, что дальше? Слушай. Гостях, а зачем мне? Надо. Это что? У тебя засов есть. Вот Макс лежит. Бедный Макс. Иди засов поставь на дверь. Хорошо. А зачем он? Зачем? Ставь. Вот ставлю. Поставили все. Теперь лифт вызывай быстрее. Хорошо. Щук. Нет питания. А нет, Вот питание. Включил душу. Ага, давай теперь. Нет. Беги. Нет, не в клетку, нет, не в клетку. Куда? В эту дырку. Да он будет ломиться. Вот. Кирка не знаю зачем. Там секретная комната. Там Он медленный. Давай. Она живо открывает. Дверь. Да он не идет. Ты засов поставил. Теперь повернись. Возьми кирку в руки. Тыкай по стене. Хорошо. Давай, иди туда надо. Тебе это... Где ты, черт возьми? 3, 1, 4. Пароль. Пофиг. А это ты уже пришел. А где надо? Что делать? Нет. Отпилить. Хорошо. Хасничка отпилю. Нет. Давай, беги. Он тебя ловить будет. Тебе дверь открыть. Это да всё. всё. Здесь маска кролика была. А что были ляпы? Потому Там что? Мишель уже. Мишель. Иди к мне, посмотри. Что? Не Да, хочу. да он тебя ловить не будет. Не хочу. Не буду. А там все? Там ничего будет. А это что? Вот здесь музыка. Всем все. Пустота. Полюбочки. Интересно. Пойдем. Вот, клеваюсь. 1. Да зачем мне эти коти? Он мне не нужен. Там дальше. Что, невидимая стена? Ладно, иди там на ушко. Иди на ушко. Не, вышка? А, Какая вышка? ты вон ту дверь. Как бы мне собачку обойти? Она пила. Я пошел отсюда. Вон там вышка. Не пофиг. Там больше не идет. Он здесь, понял. Он тебя ловить не будет. Сам А ушко что, можно вырвать. зайти? Да. Я дверь открыл. А там все? Да иди за дорогу. Ну зачем закрываешь? Заклей. Я проиграешь уже? Не знаю. Вот он здесь делает будет. Я поехал на лифте. Бедный Макс. Падай. Я не падаю.
Хорошо. Ты прыгнул, будешь? Прыгнул, будешь? Как ее приходить? А как тут прийти? Ну туда пойду. Так ты уже пошел. Где? Курсе. Иглю? То есть Это что? прыгнул. Чё? Иди туда. Там лифт. Ой, ребят, я сегодня пришел иглю прямо не касть. Всем пока.